Страус– это самая крупная птица на планете. Его рост может превышать 2,5 метра, а вес доходить до 150 килограммов. При этом страус не умеет летать, но зато бегает быстрее любого человека и даже многих животных. Его облик настолько необычен, длинная шея, огромные глаза, мощные ноги, что с древних времен он поражал воображение людей. Страус изображался на стенах египетских храмов, упоминался в Библии и арабских сказаниях. Но за внешней простотой скрывается удивительная жизнь этой птицы.